Я имя, имя. Людмила, Людмила. Присядьте, послушайте, будет интересное слово. Интересная будет проповедь сейчас. Да. А воно, как бачишь, воно оно лучше.

А -а -а. Сидеть! сидеть. сидеть. Ой, сидеть. Да. Посадите его! Да, да посадите его! А берем, берем, берем. Сидеть. ходит тихо. Настраиваемся на Слово Божье. Мы поклоняемся Тебе, наш Царь и Бог. Мы благодарим Тебя, Иисус, за это право и честь. Благодаря Твоей крови стоять пред престолом нашего Отца, нашего Бога. Мы благодарим Тебя, Господь Иисус то, что было потеряно в Эдемском саду, Ты восстановил на кресте, Ты пролил свою святую кровь и дал нам право войти в присутствие Божье. Спасибо Тебе. Благодарим Тебя, наш Царь и Бог. Итак, братья, имеем дерзновение уходить во святилище посредством крови Иисуса Христа, путем новым и живым. Дорогая Церковь, дорогие братья и сестры, Слово Божье говорит, что у каждого из нас есть дерзновение, есть ревность, есть уверенность в том, что мы можем войти в присутствие Божье, во святое святых, быть прямо пред престолом Божьим, перед Его троном. И эта уверенность, она не потому, что мы заслужили, не потому, что наши дела какие-то хорошие, но благодаря крови и жертве Иисуса Христа. Благодаря тому, что Он совершил на кресте. Знаете, так бы хотелось в это поклонение, чтобы каждый из нас, где бы мы ни стояли, мы могли сказать спасибо Иисусу Христу за Его пролитую кровь, за Его Голковскую жертву, за то, что Он умер за каждого из нас и воскрес для нашего оправдания, чтобы ты и я, мы могли быть пред престолом Божьим. Давайте сейчас в это поклонение скажи Иисусу Христу в своем сердце благодарность, Слава Ісусу за благословенну церкву спасіння. Халілюя. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господен. Слава Тобі! За те, що Ти завершив своє спасіння до конца. Проповідувати буде Юрій Сивилюн. Благословенний пастор. Нас, любви. Ты омыл нас, осветил, назвал нас своими детьми, дал нам право войти в присутствие, дал нам право поклоняться в Духе Истины, нашему Небесному Отцу. Спасибо тебе, Иисус, и спасибо тебе, Господь. Мы благодарны тебе за то, что благодаря твоей крови ты дал нам этот доступ. Поговори сейчас с Богом, открой для него свое сердце, расскажи ему о своих переживаниях. Ты и я. от имя Иисуса за эти нужды. Молимся, благослови, Господь. Я Твою милость, я Твою славу, я Твою силу, Господь. Пускай сила Твоего воскресения, Боже, прикоснется к каждой записке, к каждому, каждому жизненному обстоятельству, Господь. Там, где есть нужда в исцелении и Боже, там, где есть нужда, Господь Иисус, в материальных вещах, благослови, там, где молятся о спасении родных и близких, услышь и Твою славу, Боже. Мы поклоняемся Тебе, мы благодарим Тебя превозносим Твое Святое Имя. Ты всемогущий, славный, чудный Бог. Перед этим служением пастора совершали молитву и Бог дал некоторые откровения, дары для церкви. В зале есть человек, который как бы не на не осмеливается покаяться. Уже долгое время вы не осмеливаетесь покаяться. И сегодня Бог говорит для тебя, я зову тебя сегодня, я жду тебя, я люблю тебя. Может быть, долгое время ты не осмеливался прийти к Богу, попросить прощения о своих грехах. Бог сегодня дает это время благодати. Бог сегодня дает это время милости. У тебя сегодня есть возможность покаяться в своих грехах и получить прощение от Бога. Бог дал еще несколько откровений о том, что Он хочет исцелить людей, у которых есть проблема с левым глазом. Может быть, ты переживаешь проблему с левым глазом. Знай, Бог хочет прикоснуться к тебе и исцелить, и освободить от этой проблемы. Есть также откровение о том, что Бог хочет прикоснуться к нижней части позвоночника. Если вы переживаете боль в нижней части позвоночника прямо сейчас, я верю, что сила Божья прикасается к вам. Примите ваше исцеление верой. Также есть одно откровение. Есть человек, который, которого атакует грех. Бог обращается к вам через свое слово. Покорись Богу, противостань дьяволу, и он убежит. Признай Бога своим владыкой, своим царем, своим Господом. Читай слово, молись. Противостой дьяволу твердую верою. Этот грех он отступит. Ты будешь полностью свободен и благословен. Давайте мы еще раз поклонимся. Пойду я в святое святые. Побудь в присутствии Божьем. Насладись Его близостью. Насладись Его милостью, благословением. то, что даруешь нам победу, за на то, что, Господь, даруешь нам смелость. Мы молимся и просим Тебя, Святой Бог, очисти сегодня нас, освети нас сегодня, наши сердца, наши души, Господь, наш разум, наши тела, Боже. Яви свою славу сегодня на этом месте. И дай нам сегодня, Господь, преобразиться в Твой образ. Господь Иисус, мы любим Тебя. Мы поклоняемся Тебе всем сердцем своим. И мы благодарны Тебе за то, что ты пролил за каждого из нас свою святую кровь. Ты дал нам право называться и быть твоими детьми. И ты вознесся во славе на небо, и ты ожидаешь каждого из нас там на небесах. Благослови нас, дай нам силы, Господь, дойти до конца и царствовать с Тобою вечности на небесах. А теперь этому мы воздаем сегодня всю честь, всю хвалу и всю славу, святой и превознесенный Бог, во имя Иисуса Христа. Аминь. Церковь, давайте мы прославим нашего Господа. Слава нашему Богу, слава Иисусу Христу. Можем присаживаться. Спасибо лювитам, спасибо музыкантам. Христос Воскрес, братья и сестры! Христос Воскрес! Наш Господь Иисус Христос воскрес! Давайте еще раз воздадим воскресшему нашему живому Богу хвалу и славу на этом месте. Слава Богу, для меня огромная честь. Я приветствую всех, кто пришел на второй поток, всех, кто смотрит онлайн второй поток, всех, кто в малом зале. Делиться сегодня Словом Божьим. И тема моей проповеди называется сегодня «Побеждающая вера». Побеждающая вера. Давайте мы откроем с вами Евангелие от Луки, 17 глава, 11-19 стих. Евангелие от Луки, 17 глава, 11-19 стих. Мы читаем с вами Слово Божье. «Идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей». Речь идет об Иисусе Христе. «И когда входил он в одно селение, встретили его десять человек прокаженных, которые остановились вдали, и громким голосом говорили, «Иисус, наставник, помилуй нас. Увидев их, он сказал им, пойдите, покажите священнику. И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога. И полниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Когда Иисус сказал, не десять ли очистились, где же девять? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме всего иноплеменника? И сказал ему, встань иди, вера твоя спасла тебя. Месяц апрель, месяц апреля в нашей церкви, это месяц очищения, освящения, когда мы говорим о том, что как важно нам освещаться, очищаться, меняться и преображаться. Знаете, Бог наш сильный, Он совершил на кресте победу. Он победил на кресте всякий грех, Он победил на кресте болезни, Он победил на кресте всякие немощи наши. Бог хочет, чтобы ты и я, мы жили в свободе и в победе. И, знаете, сегодня есть множество разных вещей, множество, так, так назовем, проказы, которые пытаются поработить твою и мою жизнь. Кого-то атакует грех, кого-то атакуют какие-то зависимости, кого-то атакуют, может быть, депрессия, страх, может быть, кого-то атакуют обиды. Знаете, в Иисусе Христе ты и я, мы имеем право жить в свободе и победе. Историю, которую мы с вами прочитали, говорит о десяти человеках, о десяти прокаженных людях. Проказа это была такая, знаете, страшная болезнь, которая покрывала практически все тело человека. И тело гнило, тело как бы так разлагалось. Человек переживал и внешние страдания, и внутренние страдания. Почему были внутренние страдания? Потому что люди, которые Имели, были прокаженными, они не имели права жить в обычном обществе. Они, как правило, жили за городами, в отдельных местах, они держались как бы друг друга. И когда, например, шел обычный простой человек, то прокаженные люди должны были кричать прокаженные, чтобы не коснуться человека обычного, потому что это запрещалось. Это люди, которые, знаете, так по-человечески были обречены. Обречены на то, чтобы не иметь нормальной семьи. Обречены на то, чтобы никогда не обнять своего любимого сына или дочь. Обречены на то, чтобы не, иметь, не, быть, не быть полноценным членом общества. Не иметь возможности устроиться на нормальную работу или не иметь нормальных дружеских отношений. Они а жили в своем закрытом мире. Но знаете, для Иисуса Христа нет никаких ограничений. Для Иисуса Христа нет никаких тупиковых обстоятельств. Бог сильный вывести нас. Бог сильный исцелить, изменить нашу жизнь и очистить нашу жизнь от любой проказы.